Детка, это Одесса, куда нас не видно, ну ладно. Пока месяц до Запорожья, но Да. Скоро будем в Одессе. Сейчас пока еще в Запорожье. Засекаем время. Сколько время, кстати? не знаю. Сейчас, секунду. Так, 19:40. За сколько мы доедем на BMW Е30? Васильевка проехала. Повторяю раз за разом, а менять меня без мазы. Еще всего лишь 600 километров. Да, чуть-чуть вообще понтовочка. Мелитополь. Мы в тебе. Мы к тебе приехали, дружочек. Наконец-то. Еще всего лишь так ничего, 550 километров. В принципе, нормально. Пока BMW рулит. Сейчас стрельни мимо. Да. А сколько времени, интересно, сейчас? Сейчас скажу время. 21:43 на время сейчас. И мы стоим на серой дороге. Похуй. Похуй пляжем. Конечно, мы. Охуеть, не классно, классно. Двора нет. Чёткая, блядь. Где-то под Херсоном. Ёлки сплошняк идут, но не видно. Дорога кайф вообще, просто пушка. Не поворот. Да, но только на камеру особо не так хорошо все видно. Фокусируй, нажми на экран. Прикольно, да. Жори, тут мы, наверное, КМ-90 можно валить. Да, я 90 еду. Ворон, покажи, блядь, банана. А ты думаешь, в камеру твою что-то видно будет? Нихуя не видно, да? Нихуя не видно, но только чисто дорога. Да, мы сейчас подами уходим. Кайфон вообще. Что у нас на время? Сколько времени? 1:30. 1:30? Да. Выехали 19:45, да? Ну, 8 часов, грубо говоря, выехали. Уже 4 часа едем, получается. Нет, 6 часов едем. 6 часов едем. Да. Уже почти до Одессы. Так, нам прямо, да? Да, Одесса прямо. Сейчас она лучше едет. Короче... И обратно до здравствуй. Очередной город Николаев, да? Да. Сколько мы уже? 7 часов на пути идем? Да. Заебались, но уже скоро будем там. Да. Сколько часов уже? Уже Николаев. Это уже хорошо. Бля, даже какая-то... А, это фура, наверное, валит. Фура едет. Я думал, блядь, маршрутное такси какое-то. Ебать туман, пиздец. Это под Одессой, блин. Еще, грубо говоря, часик мы в Одессе, но туман неимоверный. Просто стена. Ну, через камеру дальше, кстати, показывает. Офигеть. Вообще ни хера не видно. Вахуй. Охренеть. Озеро, блин. Кайф вообще просто.